Да, что, да. да и тоже. бабушек мы уважаем, правильно? Здоров, служивый. Бабушек, бабушек, Где да, службу радную несешь? Его? Говорю, здоров, служивый. Здоров, здоров. Или ты не служивый? 18, служивый. Ну, ну, так я же говорю, служивый, вижу же. А? Ну, вижу, а? же, сразу же видно человека, сразу можно своего человека определить по внешнему виду. Дай плакаты за, Дай плакаты за тобой соответствующие. Да я понял, понял, увидел, увидел, увидел. А вы что, вы что, вы, вы на серьезной да, должности уже? Я уже, уже, кстати, нет. Вот раньше был, да. Сейчас. Нет, в военкомате теперь я. Посадили меня на бумажную работу. Черт знает, а что, конечно. На лепесток, на, на лепесток я, наступил. Чего? На лепесток, говорю, наступил. А -а -а. Теперь сижу в военке. А так, что где служили, что вообще были? Да в Белгороде, почти всю жизнь в Белгороде. Первая танковая, так где я только не был. А ты где? Я в Армении служил. В Армении? Да. О, так тебе повезло, Орел молодой. По сравнению со мной. Ты срочник, что ли? Да не четвертый год. Четвертый год? Не перекидывают а вас будет, на что? украинское направление? Не хотят. Да мы сами хотим отсюда уже лишь бы отсюда свалить. У нас тут жарко. У нас сейчас плюс 37. Представляешь, как хорошо Только. Ты сейчас в Белгии? Да. Да у нас тут тоже в Армении жарко. Не, у нас тут во всех отношениях жарко. У нас же не только погода жаркая. У нас тут вообще весело. Блин, тоже, хочу в, танкисты пойти. Я, ну, я сам дурной, что ли, в танкисты пойти? Ну, ты вообще безмозговый, что ли? А ты кто по военной учетной специальности? сколько там? Сначала 50, там, 30 сантиметров в броне, а потом лоб уже. Ну да, а потом уже лоб. А ты кто? кто? Какая у тебя военно учетная специальность? Кем ты, кем ты, кем ты службу несешь? Мехот. Ну, так то есть ты танкист или на, или на легких машинах, на БТР, на БМП? На С-300. А, так ты у нас ПВОшник. Кстати, да. С-300 сейчас у вас там какой комплектации, шасси, на какой базе? Ну, там сейчас В-4 в основном, но еще на С-400 стоят, там много тоже на Краме. Нет, С4 нет. 400, не тут я Вообще. понимаю, но шасси, но сама, сама машина. У нас V1. V1, я тебя понял. Ну, когда перебросят тебя на наше направление, звони, заходи в военкомат, определим а, тебя куда-нибудь, где пожарче. А, кстати, вот вы же в военкомате, да, слушайте? Да. Я как раз сверлист да? военкомата. Юрий, о -о -о -о! нужная тема. Смотрите, хочу сейчас, короче, как сделать чтобы свалить отсюда из Армении. отсюда из Армении вообще очень тяжело перевестись. Ну конечно. В Гюмри там база, а, не база очень живой, важная. Особенно в другой а? База важная в Гюмри. Кстати, как к вам там относятся? Это очень плохо, плохая база, очень плохая. Понимаете. Все проплачено, все куплено. И раньше еще как-то было более-менее, а сейчас, короче, этот. То, что сейчас никак не уволится и так далее. Вот ну, я понятно, два года уже понятно. контракт не подбиваю. Понятно, принеси сейчас командиру. Я... то в каком звании? Командир? Я говорю, принеси командиру и все такое, да? Ты в каком звании? Да я говорю, давай, я же говорю, я не хвост. А, ну да, я забыл, извини. Да, да, да. Вот, у нас командир такой, ну прям черт, короче. Вот у нас комбат нормальный, он комбата вообще по всем фронтам душит, лишь бы его с должности снять, потому что, ну, вот, потому что он неудобный, он не прогибается там под командиром и так далее, он выполняет все задачи mm -hmm. так, как ему удобно. Mm -hmm. И вот этой всякой трочью, короче, лишней занимается там строем вот это вот ходите тут на боевом дежурстве еще что-то. Кому это что надо, мы контракт, е-мое. Там строим, кушайте, все вот это вот делайте. Строим, ходите, кушать. Строим да, это, кушать, это, конечно, выглядит глупо. Ну, скажу тебе прям, честно. Ну, ну это понятное дело, дисциплина, да. Там. Да, это дисциплина. Это дистанционно, но иногда больше? он таким самодурством занимается. То есть, вот, например, в отпуск я себя хожу под конец года. Потому что в базе говорят: что те, кто не продлевает контракт, те идут под конец года, под Новый год. Мне вообще хотели 31 декабря отпустить в отпуск, чтобы я билет не взял и так далее, чтобы там в ты, ты знаешь, как в, том, как, как в той истории. А ты любишь теплое пиво и потная женщин, Нет. Ну, пойдешь, значит, в отпуск в декабре. Так это про тебя, да? Да, я уже два года хожу в отпуск зимой. А как тебя зовут, ну, солдатик? Это... Как зовут? Дима. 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 значит, пиши рапорт, как фамилия комбата. Ну, не, не хочу говорить. Как... Ну, ты же говоришь, что нормальный пацан. Мужик комбат нормальный вообще. Женя? Да что вы могу... там делаете? Да ищу до бумаг, я же работать работаю. Это у меня, знаешь, у меня комната единственная во всем военкомате, у меня есть комната с кондиционером, где я смогу, могу спрятаться. Потому спрят... что вы там долго сидите, много сидите, да? Да, потому что я могу здесь спрятаться, меня никто не видит. Иногда захожу в чат рулетку. А вообще, я, короче, сейчас как планирую сделать? Я планирую, ну, у нас подразделение по полгода, по 8 человек, там есть и данные СВО. Угу. Вот. Сколько человек? Ну, по 8 человек там. там. 5, 5 солдат и 3 офицера, там, ездят. Ну, так, к 77-й бригаде прикомандировывают и все. И этот. Я хочу вот съездить на полгода, вот сейчас у нас как раз в сентябре, в октябре смена будет, на полгода съездить и начать, короче, собирать документы, чтобы поступить в академию в Питере. Mm -hmm. на yeah. У, меня, среднего образования нету даже, а я тут сижу и я не могу учиться, потому что сейчас ни в учебный отпуск, никуда ничего не отпускают. Да, ah, так ты неграмотный, да? Ну как неграмотный хуже, по глупости ушел из колледжа просто и ушел в армию. Ну читать-то ты хоть умеешь? Конечно умею. Мало А откуда ты родом? Из Перми. Ну все мы совершенно. Ну желание главное, что у меня есть как-то. И это самое главное. Желание есть что? На СВУ съездить? Да, по балу Запиши. И учиться как-то двигаться по жизни. Но. Ну, ладно. Если в Академии сейчас. В отпуск ты попадешь все равно не раньше, декабря, так понимаю, да? Да-да, и сейчас как раз на SOOS ездить и там приехать уже в феврале-марте. Ааа, Дима, со своего еще приехать надо. Ну, это понятно дело. Ты понимаешь, что если ты попадешь к нам сюда, в группу Север, то тут, тут очень сложно. А, а, кстати, чего особенно, особенно, что касается С-300, он... после того, как им разрешили бить по нам в глубину, вот смотри. Мы, Нет, мы раньше... цене, вот, смотри, Дима, смотри, Дима, мы раньше. раньше э, с, ну, У нас тут на севере есть. Не буду называть э, локации. Ну, короче, где пусковые размещались наши С-300. Мы херячили по Харькову ежедневно. А теперь мы только выходим на позиции, только развертывание, и сразу пролетают укроповские ракеты. Сразу. Поэтому, как бы, такое себе. Такое себе. Пацаны стоят сейчас, я вот с ними каждый день там на связи. Вот сегодня с пацанами разговаривал, там тоже возле Крыма где-то стоят на направлении. Ну, прям при мне там ракеты сегодня упустили. И этот... Ну, так по ним особо не стреляют. Говорят, сейчас более-менее. Ну, ничего, там нормально вроде сидят. Так понимаешь, а, понимаешь, расстояние от, э, вот, от э, ленточки до позиции в Крыму достаточно большое. А расстояние от ленточки там до позиции в Белгороде мы наших, мы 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 можем. Можем. В Белгороде, наша, ну там минимальное, километров 40-50. Поэтому они хренячат вообще не по-детски всем. Записывай телефон, значит, будем тебя определять, так сказать, пакетирование. Записывай телефон. А что с телефоном? Ну, рабочий телефон. А, чтобы вам если сейчас звонить? Ну, нет, ну, что, звонить, пойдешь в отпуск, позвонишь, я тебя определю. В, ну, хотя бы, чтобы тебя не сразу убили. Нет, так у нас нормально, у нас, то есть мы уже когда едем, мы знаем, куда нас перекомандируют, мы наших же пацанов там меняем, их места. Вот у нас уже сколько смен было, ну, у нас только один пацанчик не вернулся, вот с самого начала, как СВО началось, mm -hmm. там сначала вообще жестко долбили. Ну, ваши просто... сейчас все в Крыму, да? Ну, не все, рядом там с Жанкоем, короче, они. А Дима, Жанкой это Крым. Ну, да, кто в охране там стоит, кто еще, короче, где-то. Ну, ну, вот. ты же мехво, там... ты же не будешь в охране стоять, ты в коробочке будешь. Да, к сожалению. Ну, а ты Я же понимаешь... Я в охране, на, на мотолыге бы там в охране бы стоял. Там возле... С мотолыгами сейчас у нас трудновато, честно тебе скажу. Как, как, Какая-то а он... какая жопа с мотолыгами. В каком панте? Ну, ломаешь? недостаток, недостаток. Большой недостаток стал чувствоваться вот на э, направлении, где идут активное действие стал большой недостаток мот... ну, вот пацаны, МТЛ, которые да. перекомандированы наши там КПЗРК, вот они в охране там стоят, вот они на мотолыках там ездят, ну, нормально все. Ну, а в... вот трехсотки, кстати, они вот к нам из заводчики приезжают, говорят, там так ломаются, они, они же постоянно там в работе, говорят, вообще они там 24 на 7 их там чинят. Чинят, чинят. Вся, те... вся, вся, вся техника там, короче, конкретно этот а в каком звании? каком звании у тебя комбат, Димон? Комбаты же все капитаны. Ну, в России вроде майор, да? Нет, ну ты же понимаешь, это же как бы по должностному, ну, по расписанию. А ты же говоришь, что его щемят. Ну, в смысле? Нет, ну его же могут держать на должности комбата и вверх не пускать. Не по звездочкам, овощи, не по должности. И вот то, что неудобно, его вообще с должности хотят снять. Так да. вот я говорю, не по должности. Но он, такой, он, он уже вы, сейчас только -то с прилетел, да? Он просто, его чего вы так не полюбили? Он хотел оттуда, короче, там, через, он до этого служил в, в Краснодарской бригаде, там, ну, в 77-м. И right. он хотел, короче, там по своим связям перевестись. Uh -huh. А, ну понятно. И, короче, вот там из округа уже присылали на него типа этот, там не не БРК не боевое распоряжение, потому что от БРК бы не смогли отказать. Там этот как его, короче что-то присылали, забыл как называется ну, и этот боевое расписание. Да и ему короче один хрен забрили, потому что он типа не сделал там, не предупредил командира там и так далее, ему специально этот перевод забрили. Недолго он протянет, боюсь, в нашей армии. С таким да, а, В армии, если. Да, для всего что угодно, можно докопаться, так скажем. Ну так я об этом и говорю. Да. Он Вообще говорит, меня возможно посадят. Хотя у него есть семья и двое детей есть. У него есть семья и двое детей, он добровольцем пошел или его расписали на своего. Нет, вот смена была, когда он уехал, да, сам там. А родом он у тебя откуда? Он и в Сирии у нас служил. А где? Ну, в Сирии тоже там был. Не-не, а родом откуда комбат ваш, батяня? А вроде из... Московской области или оттуда. Или из Краснодара. Ну, короче, образованная, да? Ну да, нормально. Ну вот так у нас всегда в армии. Кто, кто, неудобный, того сразу же это. Топит. Как, скажи, Димон, я, кстати, не был в Армении никогда, между прочим. Как там местные, вот местные, в принципе, у вас, вы с ними общаетесь или это ограничено? Короче, ну, нам вообще говорят, не контактить особо с местными. Военные же они глупые люди, особенно, ну, контрактники. Они набирают у армян в долг, вот, ну, мы же не в Ереване служим, а во втором городе. В Ереване. Да, ну деревня, деревни, короче. Ну Гюмри, я знаю. Вот. Да. Я второй город. Али не Гюмри, я не помню. Как же? Ну по-моему Гюмри. Ну новый. Да, гюмри. Гюмри, и да. короче, население чисто вот, живет тут на военных, ну не чисто на военных, но многие там таксисты и так далее живут чисто на военных за счет того что Военные набирают там в долг, они их ставят там на проценты, на деньги, еще что-то и забирают у них там карточки и крутят вот и вот так вот военными. А да они, ты что? Да, ну потому что должники, потому что военные. Серьезно? Много-много да? да бывало и пацанов бывало вот прям должников конкретных там, которые по 2 миллиона там да, набирали травм, их и в подвале там закрывали и так далее. А как ну, же, товарищи, а как так? же, а как же ну побратимы? И... А как же побратимы, Димон? Ну, в смысле, твоего друга закрыли в подвале, а ты молчишь, что ли? Да я точно не знаю. Ну, это я просто так слышал вот такую историю. А, ну байки, байки, вот это местные, да, местные а, вот тоже, фольклор. Возможно. Не, вот это мне военные рассказывали. А лет тебе сколько? А так, в принципе, тут 22. А как же так случилось, что ты образование не получил, Димон? Да я тогда я, короче, учился на тренера вот, в колледже Олимпийского резерва. Ни хрена и себе. я, э, как сказать, прогорел с этим, со спортом, со всем и так далее. Ну, травма какая-то или да, что? Да, да не, не то, что травма, а то, что как морально устал и физически уже не вывез. И со здоровьем тоже не очень было, потому что у меня давление было что Я вольной борьбой занимался. Что, у меня давление рабочее 220 на 120 каждый день после форума. Хочешь, будешь, как я. И, я, то есть, по две тренировки в день мне надо приходилось в город ездить на тренировки, то, ой, ну, в город заниматься там на эти, на пары. И я приходил, потом обратно ехать в поселок, там на тренировку и так далее. Я, короче, не вывез это просто. Мне сказали, давай бери, бери академию иди в армию. Думал, годик отслужу, а что то я сюда не приехал, тут такая агитация, там, туда-сюда, думаю. Ну ладно, в чужой стране там годик послужу. И вот остается у меня два месяца до увольнения, меня уже вот собирают, собираются отправлять перед увольнением этот бас мобилизации. Слушай, Диман, тебе нельзя ехать в Украину. Почему? Ну вот я смотрю, я общаюсь с тобой. Ты не то что не вывезешь, ты как раз, может быть, и вывезешь. Ну ты не вернешься оттуда. А возвращаются те, кто не получают ранений, возвращаются, растут. Те, кто знают, что делают. А ты, ты безбашенный, ты нормальный безбашенный пацан-спортсмен. Тебе б жену нормальную и детей настругать. У меня, была, у меня была девушка, вот в отпуске вот как раз-таки в этом году зимой с ней расстался. 6 лет мы короче встречались, еще с 8 класса она все ждала, ждала. А Из-за того, что вот это вот расстояние и так далее, а тут еще сейчас курс такой, то что этот... Димон, я тебе говорю, у меня опыт большой, таких как ты убивают быстро сходу и недели не ждут. Ну а почему так? Почему? Ну я не знаю, почему так. Но это мой опыт так говорит. Тебя просто убьют. Тебе нельзя туда. Ты вроде неплохой пацан. Я же говорю, женись, учись, настрогая детей. Убьют же, убьют, честно. Не убивают ушлых, не убивают очень умных. А тебя убьют. Ты вроде добрый. Зачем тебе идти ну, да. туда? Война не делает людей добрее, поверь мне. Да потому что хочу туда от того, что я просто устал уже с накаидцем. Деньги. Нет, не то что деньги, ну деньги тоже, да, но по большей части я хочу получить ветеранку, чтобы поступить. Ну, ну ладно. Ты служишь, ты служишь за границей сейчас, ты и так получишь ветеранку. Ты служишь на иностранной базе. Нет, у нас. Получишь, получишь, тебя обманывают, получишь. Получишь, да, после трех лет службы на иностранной базе ты получишь ветеранку. Нифига себе. Слышь, что, да, Валя? Вон юрист говорит, то, что после трех лет службы типа за границей в ветеранку дают. Ну, не ну, дают, но служба. придется побороться, но да, положено. Не а. За службу на Кавказе За службу на Кавказе? Да. А там сколько дают? Ну, так вот ты раз. на Кавказе, Армения это Кавказ. Ну да. Ну, а нам давали еще там, да. Я, а про караман, я просто а говорю не о не том, не просто не говорю не о не том, не Димон. Не говорю тебе о том, что ну, вот такие пацаны, вот живые, но ну, с открытыми горящими глазами, они потом возвращаются оттуда, просто с погашенной жизнью. Но ну, я это вижу. Это я старый, я уже много видел. А те 22 года всего. Не сломает те жизни это? Ну, не знаю, да, но у нас вот, пацаны все ездят, ну, такие же нормальные, не типа и как бы. Я же не говорю, что, что они нормальные, не нормальные, я же то есть... говорю. Все точно, все точно такие же возвращаются. Мы же не пехотное подразделение, в принципе. Ну да, в любой момент можно, не ожидая, получить эту химаря. Это в... дело десятое. Ты когда придешь, ты потом придешь и прочитаешь, куда летели наши ракеты. И ты это увидишь. И как ты с ним дальше жить будешь? Вот я не знаю. Я там кисты, я стреляю. Я там понимаю, хотя у меня 2 километра там дальность 2-4 километра. Я понимаю, что это враг. А куда прилетает С-300 класса Земля-Земля? Ты же знать не будешь, ты же потом это прочитаешь. А я знаю, куда они прилетают. Хорошо знаю. Тебе с этим придется потом жить. Ну, решать тебе, конечно. Решать, конечно, тебе. Я, ну, устал я, вот, просто устал от вот этих показателей. Если вот, поедешь сюда, да, то да, ты устанешь да, еще да. больше. Запиши адрес. Я же просто не повторюсь. А че, с чего адрес? Это, э, городской военкомат, я там работаю. Белгородский да, городской да. военкомат. Э, город Белгород, улица Губкина 1. Че? Улица как? Губкина. Губкина? Да. Губкина. Один. А, да мне кажется, если даже в интернете забить, там, конечно, выдаст этот военкомат. Ну, меня ж не выдаст. Ой. Ну да. А, Пополковник Бондаренко ну... Степан Андреевич. Бондаренко? Степан Андреевич, да. Заместитель военкома города Белгород. Юрист Белгородского городского военкомата. Скажешь на Кпп что-то демон, мри. И я тебя определю. Если ты что-нибудь. Хороший пакет. А вы там можете, да, определять типа на какое там направление? Ничего. Могу <свист> знаешь, сколько я уже Наша... сколько, знаешь, сколько я так уже отправил, а потом да. э -э, э, не хочу даже... даже когда пацаны вот, наверное, потом погибают, да, наверное, вообще это да, а потом то, я, я на сообщаю со со... родственникам вот, да, очень да. да то, что вы знаете, куда отправляете пацанов и потом наверное на совести <свист> тяжко. А вот что <свист> скажете, вот мы вообще у нас пацанов, которые, ну вот, там, наркоманы и так далее, вот, ну, весь ненужный сброд отправляют в 110-й полк. Ну, ты же понимаешь, что я не могу сейчас это обсуждать с тобой. Приедешь, поговорим. Не, ну, просто вот хотелось услышать вообще про этот 110-й полк. Ну, говорят, то, что там пацанам 15 минут боя дают и все. Две. Две? Просто вот у нас, когда они уехали, и через три дня на пацанов уже пришли телеграмму, что 200. Две минуты. Мы воюем, как в 41 году. Это ужас. То есть там сто десятки конкретно, да, пацанов? Если бы только, если только там. А главное, когда вот у нас пацан Поехал прапорщик, вот только получил прапорщика, поехал туда их отвозить. И там капитан с этого полка говорит, да не, у нас тут нормально, этот бригаду формируют в этом сто десятки, короче. Mm -hmm. У нас тут не все погибают, мы вообще говорим, отправляйте нам нормальных пацанов, не надо отслать этих типа наркоманов mm -hmm. и так далее. Типа, ты там давай, типа, советуй. Mm -hmm. этот. Mm -hmm. Ну, нормальных пацанов, чтобы мы их сможем переправить туда и так далее. Главной фамилии там напиши и рапорт, чтобы был и все. Ладно, Димон, я тебе сказал свое мнение. Я вот смотрю на тебя, смотрю, что глаза у тебя горят. Но я... Ну, я не буду с этим спорить, с этим противиться. Ты адрес, адрес записал? Записал? Адрес записал. А номер телефона скажите? Да, конечно. Я оставлю тебе не свой телефон, а э, ну, девчонок моих секретарей. Я его делал, блин. Наташа, Наташенька, мой секретарь. Так куда ну, я только что в руках же держал? Ты будешь. Ж... Тебе ж хотел. То есть мне повезло, да, то что я на вас попал. Но... Дурак ты, дурак ты. Не повезло тебе. Тебе, да, было... Ну, тебе, ну, было... Ну, тебе было тебе повезло, если бы ты учился. А так не повезло. Я ж тебе говорю, будущее тебе твое, но мне понятно, я таких как ты видел много. Ну вот знаете что, вот скажите мне, вот, вот я сейчас да, не продлеваю контракт, вообще я правильно, неправильно делал. вот сколько вообще вот, вот это все продлится еще примерно? Не знаю. Мне кажется, очень еще долго, как бы, и даже если все закончится, еще долгое время не начнут увольнять. Ну, это точно. Это точно. На это можно даже не надеяться. На увольнение. Ой, ладно, приедешь или посмотришь на Яндекс картах, там есть телефон, спросишь, меня, меня пригласят. Не хочу искать. Как по интернету не хотите, да, так особо такие темы? Абсолютно. И это тоже, да. Спросишь, Бондаренко Степан Андреевич, юрист, ну юриста вашего спросишь, подполковник Бондаренко. А вот тоже чё? человек, да, mm. вот. у него, он, короче, в Армении все законы работают против русских. Он, то есть, пьяный подрался там, я не пьяный. У да, нас пья в России, пья пацаны, все законы работают против русских, что там Армения? Ну да, подрался с армянами. И этот. И уже у него год идет дело. То есть у него NSS, вся фигня. И вот целый год, он за суды, с... суды постоянно идут у меня. приходим. Записывай. Сейчас я тебе напишу телефон, а ты сфотографируешь. Увидел? Увидел? Да-да-да. Все, до скорых волнующих встреч. Увидимся. Повоюем. Давай. До свидания, до свидания. Прощай. Ох, и дебилы. Ох, и дебилы. Это ж просто трэш, друзья. Друзья мои. Я, ну я. Вон он не данный. А, прапор, заразумело. Воно ніде не вчилось, воно всьому вірить, воно е кожному слову вірить, воно нічого не знає, воно е не розуміє, що зараз в Гюмрі воно е в чужій країні службу несе, воно жаліється на вірмен, що вони їх не люблять. Чому, їх, чому б їм їх любити? Ну з чого?